Здравствуйте. Вот такой котел. Получим ошибку. 12 евро дает. Вот давление в системе. Вот подключение, как у меня сделано. Вот сейчас кран прикрыл. Вроде как не стучит. А если кран открыть, все. Сейчас увидите, стук происходит. Температура на котле 60 градусов. Потух. Ну, через какое-то время будет ошибка. Е12. Вот этот датчик. Там я пошерудил. Все нормально там с ним.